в каждом государстве предполагается, что аналог какой службы или какого министерства российского, какая аналогичная организация там должна за это отвечать? Да, но это каждая страна будет определять сама. Почему? Потому что у каждой страны своя организация государственной службы. Где-то есть там орган медицинского надзора, который там решает в том числе и вопросы, связанные там с ценами, и вопросы конкуренции, и все что угодно. Где-то это антитраст, потому что там это как независимый орган, на который не может влиять Министерство здравоохранения, и поэтому там они, конечно, будут взаимодействовать обязательно с Министерством здравоохранения, какие-то будут истории. Где-то это может быть какие-то иные другие органы, да. Вот. Мы не хотим определять, в каких странах какие органы будут этим заниматься. Единственное условие заключается в том, чтобы источником информации был уполномоченный государственный орган, и он своими полномочиями, да, и своей возможностью получить эту информацию, верифицирует эту информацию, да, придает ей легальность определенную. Вот. Конечно, еще важный вопрос, связанный с доступом к этой информации. Это вопросы, связанные с коммерческой тайной. Да? Вот. Этот вопрос, как бы, он достаточно сложный, его нужно обсуждать, потому что мы в базе хотели бы, чтобы эта информация была доступна неопределенному кругу лиц. Чтобы и независимые аналитические компании могли ей пользоваться, в том, чтобы и регуляторные органы стран могли ей пользоваться, в том, чтобы независимые исследователи, которые исследуют экономические отношения на фармацевтических рынках, тоже могли бы ей пользоваться, исследовать и анализировать, значит, и выдавать соответствующий продукт для своих заказчиков. Потому что это будет делаться на деньги налогоплательщиков, и это будет делаться с силами органов власти уполномоченных. И поскольку это так, то этот продукт, он должен приносить общественную пользу, вот, потому что все мы являемся налогоплательщиками, и все имеем право на пользование теми продуктами, которые создает государство в виде неких ресурсов информационных.